Всем привет! Сегодня будем делать слайм. Для того, чтобы сделать слаймы, мы купили сегодня в канцелярском магазине вот такой клей. 3 тюбика. И купили вот такой активатор в аптеке. Вот. Сегодня мы попробуем сделать 3 слайма разных. В один добавим мыло. Вот такое мыло у нас есть, чтобы приобрело цвет. И говорят, что с мылом получается очень хорошо. Да, Марк? Да. Вот. Второй мы попробуем сделать с блестками. Вот у нас есть тут маленькие баночки, такие блестки, там звездочки разные, разноцветные. Вот. А третий слайм мы попробуем сделать, просто обычный, стандартный, без всего. Так, сейчас мы будем делать сначала обыкновенный слайм. Так, Марк, держи клей, открывай тюбик и наливай его в тарелочку. Полностью откручивай. Откручивай верхний колпачок, а то так долго будешь давить. Давай я тебе помогу. Так. Вот. На, выливай его в тарелочку. Полностью? Полностью выливай, конечно. Надавливай. Так. Вот. О, видишь как? Ох, какой слайм большой получится, да? Если получится, конечно. Все? Да. Все, значит, давай закручивать обратно. Так. Теперь нам надо будет стаканчик. Вот стаканчик у нас с водой. Вот. И туда мы добавим, там грамм 30 воды. Туда мы добавим маленькую ложечку, меньше чем чайную, совсем маленькую, вот этого активатора. Добавим туда внутрь. Так, добавим внутрь и хорошенько размешаем. Так. Теперь, не знаю, мы еще раньше слаймы никогда не делали, да, Марк? Да. Сейчас будем пробовать мешать. Так, получилось у нас, где-то грамм 30, может, водички, может, чуть побольше, вот, с активатором клея. Так. Да. Добавляем совсем вот маленькую ложечку одну и начинаем мешать. Мешаем, мешаем. Вот, глянь, начинает уже густеть, Марк. Угу. Наверное, все-таки слайм получится, да? Да. Глянь, как густеет. Конечно, этого, наверное, ложечки будет мало, да? Наверное, надо будет еще добавить. Сейчас мы посмотрим. Так, добавим сейчас еще капельку, чуть-чуть совсем, со стаканчика капельку так, оп. И мешаем еще. Так, и будем мешать, мешать, пока она не станет однородной массой, да? Да. Когда мы чуть-чуть помешали, у нас вот такое вот получилось. Вот. Но тут, наверное, еще активатора нам надо добавить, потому что она не совсем густая получилась, она сильно прилипает. Так что добавим еще совсем маленькую капельку в ложечку, чуть-чуть добавим, чуть-чуточку. Ух ты, наверное, много даже, наверное. Сейчас будем мешать и будет видно. Вот, глянь, какой становится слайм, да? Густой уже становится. Густой, да. Это да. Однородной массой. Ну-ка попробуй дотронуться до него. Будет прилипать к рукам? Прилипло. Прилипло? Совсем капельку. Какой-то прям уже густой стал, но еще почему-то очень сильно прилипает. Мне немножко осталось. Почему-то как-то непонятно. Может быть, уже готов. Может, надо еще чуть-чуть покрутить, помешать. Отлипло? Да. Вот тут, глянь, уже тоже от баночки, от тарелочки от нашей начинает отлипать. Густая масса. Ох, какой, глянь. Слаймка уже получается, глянь. О.
Слайм. Слайм. Оба. Оба. Ну вот, уже что-то, наверное, похоже чуть-чуть. Так. Ой, как он сильно прилипает к пальцам. Так, что мы будем? Так. Ну, вроде бы чуть-чуть добавляли. Глянь, такой густой уже стал, крепкий прям сильно. Ох, как он пальцем прилипает. Глянь, как тянется, как сопли какие-то. Как какие-то сопли мы сделали. Теперь надо его помешать руками, и может быть он станет сейчас хороший. После того, как мы долго его помешали, у нас слайм вроде бы получился. Марк, пробуй. Доставай его с тарелки. Вот. Ну что, получился слайм? Да. Будем еще делать? Будем. Ну, какой интересный слайм получился, да? Давай еще один делать, теперь с блестками. Давай сделаем. Так, делаем второй слайм. Держи, Марк, добавляй клей в тарелку. Добавлять весь? Конечно. Теперь мы попробуем туда добавить мыло. О, какой же цвет, наверное, красивый будет, да? Да. Хватит, наверное, столько мыла или еще добавим? Хватит. Хватит, давай. Теперь будем пробовать размешивать это все. Ну-ка, посмотри, тот слайм не застыл, не? Вот. О, как с ним надо. Подзастыл. О, как надо с ним играть. Они как посильнее, глянь как. Прям сильно-сильно играть с ним. Ой-ой-ой. Так, получается вот такой красивый цвет нашего слайма будущего. Да. Чувствуешь, как пахнет вкусно? Да. Так. Так. Ну, перемешалось. Теперь добавляем активатора своего. Так, и начинаем перемешивать. Оба, глянь, уже получается, Марк, опять. Да. Затвердевает по чуть-чуть. Оба. Ох, какой, глянь, красивый получается. Какого цвета. Красивый. Так, нам надо еще чуть-чуть активатора добавить. Так. Какой получается красивый цвет. Но еще пока слайм не получился. Второй лизун у нас получился такой. Доставай, Марк. Ну как, получился? Да. Попробуй с ним поиграй. Вот у нас получился третий лизун. Доставай, Маркуш. Белый, с блестками. Ох ты. У тебя отстанет весь от рук. Какие слаймы. Бэ.
поиграй со слаймами. Интересно. Так, а где же наш третий слайм? Давай-ка третий нам еще. Опа. Вот он, третий. Тоже, глянь, какой получился разноцветный. Красивый. Что, будем теперь их вместе все смешивать? Да. Будем. О, смотри, нас уже начали они смешиваться. Бери, смешивай их теперь. О, ого, какой слайм получился. Марк, давай сюда. Как паутина у Человека-паука. Какой большой. Почему к папе не липнет, а к тебе липнет? Да, Марк, у тебя все руки в нем. Так, ну-ка давай тебе буду очищать их. А. Она и мне стала уже чуть-чуть липнуть. О, перестал липнуть. Все равно долго. Такой большой слайм у нас получился, да? Все равно долго, но он перестал. Угу. О, пушиль. Пушиль. С вами был Марк. Ставьте пальчик вверх. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока.